Какая красота! Какая красота вокруг вообще. И сегодня при этом всем тепло, более-менее тепло. -7 было, когда я выходила. Такая красота, сказка. Алина, как всегда, фильм не снимает, просто гулять пошла. Надоело за монтажом сидеть, думаю, все, бросила, все и пошла. Только что снег так сыпался красиво. Не успела снять. Посмотрите, какие деревья. Все усыпанные. Стволы даже белые. Вообще мне нравится, когда вот так снег налипает на стволы. Сейчас ветер может это все сдуть за сутки примерно. Вон опять снег падает. Люблю такие арки снежные. С одной стороны красиво, когда дерево вот так висит. С другой стороны дереву-то не очень. Вот эта сосна может и не выжить. Она может уже не выпрямиться никогда. А так смотрится очень красиво. Арки такие пушистые. Так жалко, что я без ночевки сегодня. Но я сегодня никак не могла с ночевкой. Ой, не могу налюбоваться. Какая красота. Я сегодня пошла в такой короткий поход. Я даже и вышла-то поздно. Еще и без ночевки. Сейчас еще и темнеет рано. Наверное, по темноте буду возвращаться. Вот. Класс. Вот это класс. У него вон снега. Снега вон сколько. Чуть ниже колена. Опа! Это просто сказка какая-то. Вот эти кусты, они просто облеплены. Каждый кустик снегом. Просто так красиво. Как тут не снимать? Алина пошла в поход, думала, не будет вообще снимать. Но это нереально не снимать. Какая красота. Скалы такие снегом присыпанные. Снега очень много, очень. А еще только ноябрь. Ух ты! Сыпется, сыпется снег. Ой, как красиво. Как хорошо, что я все-таки немножко хоть поснимаю. Ой, вот там-то какая красота. Меня сейчас все снегом завалит. Класс, вот это класс, красиво как. Здорово. И погода позволяет снимать. Ну как позволяет? -7 даже, пусть днем потеплее, может даже станет, плюс даже -5, да. Все равно руки, конечно, замерзают. Но такую красоту невозможно не снимать, по крайней мере, не -20, не -30. Вот в такой мороз вообще руки отдубевают. Ну, что-нибудь, может, сегодня чуть-чуть совсем наснимаю, так для Алининой каши, скорее всего, как обычно. Как обычно, Алина пошла погулять и без съемки не может. Но съемка такая ленивая, сказать. Ленивая съемка, она для Алининой каши у меня. Когда я, например, не собиралась снимать, но решила немножко поснимать. Ноябрь у нас это все уже зима. Сугробов много. Вот здесь вот по колено, где-то даже чуть выше колена. Ну, на тропах, естественно, поменьше. А если зайти в более дикую, глухую тайгу, совсем далеко, там уже, наверное, и по пояс снега и не пройдешь. Только на лыжах. Ну как вот эту красоту не снимать, да? Это ж невозможно ее не снимать.
она же не все время вот так вот прям красиво, потому что ветром потом все это сдует, и деревья будут просто лысые стоять. А внизу снег. А вот так вот очень красиво, когда они все в снегу усыпаны. Пушистые такие, белые. Вот тогда я не могу налюбоваться. Хочется очень долго смотреть, но стоять долго не получается. Все равно холодно стоять. Вот эта пихта прям плотно-плотно снегом усыпана. Дедушка Мороз приближается. Скоро Новый год. Обсыпался снегом. Зашла на видовочку. Такая красота тут. Там такой туман. Тучи. Небо темное. Как будто бы снег снова собирается. Вчера весь день снег валил, такой пушистый. Я вчера только и смогла выйти до магазина в такой пушистый снег. Вчера сижу, монтирую фильм и думаю, блин, такая погода, снег такой валит, а я сижу за монтажом фильма. Опа. Хотела сказать, спускаюсь с такой горы крутой. Так тут же упала. Блин, как я не упала. Такие фильмы, наверное, неинтересно смотреть людям, которые не любят природу. Которые не из-за природы смотрят, а непонятно, из-за изб там всяких. Хотя я сегодня планирую в избу зайти. Проверить, как там дела, давно не была. Вот, наверное, из-за избы зайдут посмотреть. Явно не из-за природы. А такая красота вокруг. Это уже проверено, знаете. Выставляешь фильм, например, делаешь на обложку какую-нибудь красивую природную фотографию. Вообще мало народу заходит посмотреть. Поставишь избу, сразу опа, пошли все смотреть. Вот такие дела. Вот что людей интересует. Вот. Также и если себя в купальнике поставишь, а лучше без, то сразу потянутся. А если вот пихту снежную поставишь, будет там 2000 просмотров. В лучшем случае. Вот такие люди. Кстати, прохожу пещеру, которую когда-то давным-давно в начальных своих фильмах снимала. Там был однодневный тоже поход без ночевки. Я вот это, про эту стоянку говорила. Тогда я была осенью, по-моему, или весной. Сейчас все засыпало снегом. Вон туда я залазила. Это пещера. Я ее Скунс тогда назвала. Она по-другому называется, забыла. А Скунс, она подальше чуть-чуть вот там находится, за горой там. Вот. А у этой двойной вход, вот здесь можно залезть и вот там залезть. И я лазила туда. Где-то фильм есть на моем канале. Да, ворчала еще по поводу стоянки. По-моему, так сюда никто и не ходит. Ну, я не слышала, чтобы ходили, лазили в эти пещеры. Может, я не знаю. Люблю, когда вот упавшие деревья вот так вот снегом посыпает. Это выглядит совсем по-другому. Все. Не просто как упавшее дерево, а как какой-то сказочный завороженный лес. Буреломный. Дремучий, засыпанный снегом, замороженный. Что ветер поднялся и стало гораздо холоднее. Вообще такое дерево, прям дремучее такое. Прям хочется там сквозь ветки полазить.
Но мне некогда. Время уже много, я прям тороплюсь сильно. Я сейчас направляюсь к избе. Руки что-то замерзли. Варежки забыла, говорю. Перчатки тонкие. Кстати, если вы смотрите этот фильм, то вы его смотрите на моем втором канале Алинина каша. А то некоторые люди очень путаются, заходят посмотреть и даже не понимают, на какой канал зашли. И потом спрашивают: Алина, куда делись твои подписчики? И вообще, Алина, это твой канал, это точно ты? Это у меня любительский канал. Я сюда, так сказать, такие видео добавляю, фильмы, которые от балды у меня сняты, можно сказать. Или совместные с кем-то, которые я считаю, что не сильно зайдут на основном канале. Вот. А кто зашел сюда впервые на этот канал или подписан здесь и не знает, что у меня есть основной, то ссылка есть всегда. Все вообще ссылки есть в описании под любым фильмом. Заходите в описание, там я все всегда пишу, все ссылки даю. Вся информация обычно там. Подписывайтесь на группу ВК, если вам интересны свежие новости. Это люди часто вопросы всякие задают, которые обычно можно найти, ответы можно найти в группе ВК. Еще группу я в Одноклассниках создала, но что-то там как-то не очень она идет. Поэтому не знаю, буду ли ее дальше развивать. Мне как бы не хочется силы, время и резервы тратить на то, что не идет. Короче, там, где мало народу, не вижу смысла что-то развивать и продвигать дальше. Ну, висеть пока будет, буду туда фотографии добавлять, может, какие-то небольшие ролики, ну, новости тоже. Такие дела. Сейчас так снег красиво падал. Да, ветер разыгрался, это плохо с одной стороны. Потому что если я завтра все-таки пойду снимать, уже не будет такой красоты. Сейчас дует. Вон очень сильный ветер. Видите, как снег сыпется. О, сейчас меня засыпет. О, ничего себе, как я вовремя включила-то. Обалдеть. А посмотрите. Ну да, сыпется, наверное, до завтра все. А, зато красота-то какая. Ёлки-палки. Ёшкин кот. Обалдеть. Как я вовремя включила-то камеру. Сыпется и сыпется. Вы посмотрите. Ой, вообще. Я уже вся белая. Ой, какая красота. Вовремя включила, решила поснимать. Я, кстати, сейчас монтирую на Алинину кашу большой тхач. Большой тхач и 30-ку я решила на Алинину кашу делать, потому что я там тоже так от балды снимала, я не планировала снимать эти маршруты. Вообще, в принципе, у меня был отпуск, я не сильно-то снимала. Но там такая красота, что хотелось, как всегда, поделиться. Поэтому поснимала, что поснимала. И на Алинину кашу сейчас монтирую. Прохожу такое поле небольшое. Тут снега. Ну вот, чуть ниже колена. Вообще по сугробам иду. Я вообще вот такую погоду обожаю. Вот тогда я зиму люблю, когда вот такая погода, когда вот такой мягкий пушистый снег, когда идется по такому, хоть и много снега, но более-менее легко. Вот, кстати, косулькины свежие следы, прям свежие. Но я разговариваю, конечно, с камерой, и поэтому почти нереально их увидеть. Они меня слышат заранее. Но вот я иду прям по ее следу. Других следов здесь нет. Видимо, недавно спугнула я ее. О, а вот он след пошел. Ну, косуль не видать. Кстати, я хруст слышала. Видимо, это она и побежала. Может, даже не одна. В общем, я провалилась в речку ногой одной. Почистила уже. Не знаю, промокла или нет, пока вроде сухая. Я ботинки старые надела, чтобы не жалко было. Они промокают у меня.
Вот, короче, под снегом ее не видно. Снегом присыпала. Я знаю, что тут речка. Я одну прошла там. Ну, ее видно было. Я прошла, не промокла. А тут хоп и провалилась. Вот так вот у меня нога там прям ушла в эту воду и в грязь. Красивые снежные кусты. Это спирея. Она всегда красивая во все времена. Зимой и летом, весной. Цветет такая красивая, запашистая. А зимой вот такая вся в снегу всегда. Тоже пушистенькая. Иду напролом по снегу. То ли иду не там, то ли давно никто не ходил, то ли ходят с другой стороны, бывает. В общем, никакой тропки нет. Иду по снегу, по заснеженным кустам. Такое ощущение, что следов вообще нет. Либо я говорю, либо я, может, иду, тропу попутала. Возможно. Главное мне ее не проскочить. Туда по верхам мимо и пройду. А вот она изба. И поползень там кормушку проверяет. А я не принесла даже семечек. Что-то я ее по верхам все-таки обошла. Я должна была вон там спуститься. А я вот так по верху ее прошла и спустилась с другой стороны. Я поняла. Просто следы снегом присыпало и все. Снег же валил. Поэтому и тропы не видать было. Вот изба двугротовая. Здесь один грот. Такое помещение, чтобы у костра сидеть. Вот. Здесь второй грот, в нем в самом изба. Жаль, тут нет тетради для записи. Так бы посмотреть, кто когда был. Включен холодильник. Обычно здесь зимой такие прям снежные эти торчат. Иглы такие снежные, узорчатые. Вот такая изба. Здесь я ночевала. Есть у меня фильм на основном канале. Ночевка. Тут раньше была лежанка. Сейчас ее нет. И печку убрали. Потому что от нее здесь толку нет. А я ночевала, еще печка здесь была. Сегодня у меня штатива нет. Со стороны не могу сейчас снимать. Сейчас маленько обдублю ботинки. Опа. Темно тут, конечно. Что сказать. Тут, кстати, был череп медведя. Хозяин этой избы находил в тайге, приносил, но его украли. К сожалению. У меня есть фото с ним. Если найду, вставлю сюда. Вот. Ну, с черепом с этим. Я еще успела с ним сфотаться, его в руках подержать. Череп медведя. Потом его кто-то стащил. Такие люди везде все тащат. Поэтому смысл что-то для них делать. Поэтому и печка здесь убрана. А тут смысл ее тут оставлять. Потому что изба это посещаема туристами. И люди разные приходят. Не знаю, видно, нет, блестит как все. Переливается. Вот они, драгоценности, вот они, изумруды, бриллианты. Мои любимые, за которыми я гоняюсь. Другие мне не нужны. Мне кажется, лавки надо чем-то обработать, потому что тут влажность высокая, они сгниют в итоге.
Но это уже не мое дело, конечно. Пусть хозяин делает. Та вот я помню бабочку зимующую нашла. Кстати, может быть, они даже и сейчас там есть. И под столом я тут как-то бабочку зимующую снимала. Вот такая избушка. Построена очень-очень давно. Такие таблички. Комната приема пищи. Спасибо, что вы не курите. Вот тут всякие кости собирают. Мне всегда вот эта кость, это вроде же тазобедренная, наверное, кость. Она мне зайца напоминает все время. Вот чем не заяц, вот. Такой прикольный. Или сова с такими классными махнушками, ушами пушистыми, кисточками. Вот, тут каких только костей нет. Вот это, по-моему, осталось от медведя. Нижняя челюсть. Клык медвежий. Клык медвежий. Класс. Кстати, их же две было. Осталась одна. Почему-то. Может, это уже другая какая-то. Вот еще чей-то череп. Что я такого не видела. Может, уже кто-то принес новый. А может, это не череп. Не знаю, не разбираюсь я в костях сильно. А вот вторая часть. Только зубы уже повыдергивали. По-моему, были все зубы на месте. Одна с зубами осталась. Я не знаю, вот смысл выдергивать, вот зубы забирать, череп, если нашел их не ты. Это ж не твой трофей. Вот, не знаю, вот мне вот даже... Кстати, этот зуб шатается, вот этот. У меня вот даже мысли нет, что-то вот взять чужое. Зачем? Сколько хожу по тайге, череп медведя ни разу не находила. Это такая редкость найти череп медведя на самом деле. Ну вот если бы я нашла, да, это вот бы мой трофей был. И я бы решала, принимала решение, взять мне или нет. А так вот, когда другой человек нашел, взять, забрать, ну, какой прикол, я не знаю, зубы забрать. Ну, это ж не ты нашел. Я вот и рога всякие находила. И вот летом-то ходила, у меня, кстати, на Бусти есть видюшка в дикую-дикую тайгу. Я там такие рога нашла классные. Но они такие были огромные, они такие тяжелые. А там по такой жопе надо было лазить. Просто непролазная, очень непролазная тайга. И просто нереально было вынести эти рога. А так хотелось. Пришлось их там оставить. Вот. Я сюда ненадолго, потому что у меня времени мало. Скоро уже темнеть начнет. Я даже, наверное, костер не буду жечь, потому что дрова мне некогда добывать, а чужие дрова я не буду брать. Просто посижу, сейчас чай попью, перекушу и пойду обратно. Там поползень все исследует. Оп, оп. Хочет угощенница. А мне некогда было зайти за семечками купить. Им же только сырые можно. Такая избушка интересная. Тут ночевать, правда, прохладно сейчас. Хотя, наверное, можно было бы. Посмотрим, может, еще за зиму схожу. Кстати, вот такая температура сейчас на улице. -6. Сейчас я сниму, какая в гроте. Так, здесь же тоже есть. Тут обычно тепло. Теплее. 0, что ли? Да, 0. 0 градусов. При 0 еще можно ночевать, наверное. Да не, наверное, можно. Вполне. Я даже захожу, тут намного теплее. Разбей. Решила дальше пройти. Поснимать тут стены вот такие.
такими интересными вот такими штуками. И даже, видите, комары тут летают. Даже они не замерзают. Не, ну в морозы, в минус 30 они, конечно, тут замерзнут. Вряд ли они будут летать тут. Хотелось бы бабочку найти, но пока я не вижу бабочек. Зато комаров море. Красивые такие скалы. Бабочек не видно почему-то. Вот так выглядит нижняя челюсть медведя при свете дня. Это, скорее всего, пистун. Не прям взрослый большой медведь. И то зубы вон какие огроменные. Поползень все просит семок. Эх ты. Извини, товарищ, извини. Вот на фоне меня это нижняя челюсть. То есть, получается, дальше еще продолжение есть немного. Вот. Но я если фотку найду, я вставлю. Так просто, когда я в руках держу, более понятно размеры. Вот какой клык огроменный. Это еще не огроменный. Это еще такой. Не сильно-то большой. Такой. Клычина. А тут уже... Я не помню, сколько зубов-то было, когда он целый был. Ну, хоть 2 осталось. Даже 3. Тут возле большого еще маленький кусочек есть. Вот такой у меня супер перекус сегодня. Рыба. Кстати, это карась морской. Он не слишком дорогой, а выглядит как премиум рыба. Очень вкусный. Чай с собственными травами. Тут чага и пихта заварена у меня. И булочка с маслом. Такая вкуснотень. Я уже проголодалась. И вот с такими видами буду сейчас кушать. Жалко, еще костерка нет. Так бы погреться бы еще, конечно. Но это долго времени надо много, чтобы добыть дрова, костер разжечь. Вот так тут из старого грота вид такой. Ну что ты? Слушай, тебе такое нельзя. Ой, как бы он сейчас меня не утащил бы. Рыбу. Тебе нельзя, она соленая. Им нельзя соленая. Так, ты что тут на меня? Или булку ты у меня собираешься стащить? Вот так вот они попрошайничают. Это вот птицы, которых уже приручили, что их кормят туристы или походники. Вот хозяин носит семечки, я знаю, постоянно. И вот они уже привыкли. Так вот выпрашивают еду у людей. Не знаю, булочка, конечно, я вообще им никак. Ну, маленький этот дам. На. На. Такой сидит, такой хороший. Ой, ты маленький. Просит. Стащил все-таки. Ой, какая красота там. Снег идет. Вернее, с деревьев сыпется. Вот так вот не собираешься снимать вообще ничего. С твердым намерением идешь, нет, я не буду снимать. В итоге снимаешь все равно. Когда такая красота, как не снимать. Тем более избушку решила навестить. Причем неожиданно для себя. Я вообще в другое сегодня место собиралась. Ну, вот так вот я тут устроилась с котиком. Со стороны не могу снять, потому что не на что штатив. Ну, штатива нет, поставить не на что. Вот. Руки уже замерзли. А, горячий чай, это хорошо. Сейчас горячий чай попью.
жирненького поем, булочку с маслом, рыбку. И с новыми силами можно будет идти дальше, снег бороздить. Перекусила я, чай попила и замерзла. Горячий чай попила и замерзла. Так только Алина умеет. Ноги замерзли и руки замерзли. Особенно рыбку кушать голыми руками-то. Ладно. Пока изба. Не знаю, когда теперь приду. Может, еще даже с ночевкой когда-нибудь приду. Но не факт. По крайней мере, не в ближайшее время, это точно. Сейчас я буду в гору подниматься. В крутую довольно долго. И согреюсь. Сразу все согреется. Руки, ноги. Опа. Тут прям такие завалы. Столько материала, ё-моё. И, кстати, это недалеко от СБ. Вон там вижу еще несколько. И такие толстенные деревья. Такие бревна. Можно... У меня сразу фантазия разыгралась. Можно столько всего сделать, построить. Единственный минус — это посещаемая изба, я уже говорила. И народу сюда немало ходит, поэтому, видимо, никто ничего здесь делать сильно не хочет. Смотрите, какая арка снежная. Что-то, знаете, замерзла, пока чай пила. И уже хочется быстрее в тепло, домой, горячий душ и погреться. Папоротник. Вот так вот он, когда высыхает, и зимой его засыпает, он такие, как страусиные какие-то перья, торчат из земли. Прикольно так, красиво так смотрится вот это все. Такие интересные. А вон портал в другой мир. Люблю такие порталы, люблю через них проходить. Но я уже спускаться не пойду, я уже поднялась немного. А так очень интересный портальчик. Ну, уже подсдуло с деревьев. Они, конечно, белые, но не такие уже пушистые, как я, когда шла сюда. Уже все-таки поменьше стало. Вот еще свежие следы косули. Прям свежайшие. Вот. Эх, жаль. Жаль, их очень сложно у нас поймать. Ну, в камеру я имею в виду поймать. Очень сложно. Потому что тайга довольно густая. Даже вот она рядом будет стоять, ее уже не видно будет. Они еще у нас такие шугливые, они очень быстро убегают. Поднялась я в эту гору, старалась прям чуть ли не бегом забегать, чтобы мне жарко стало. И мне стало, я же еще кофту пододела вторую, когда сидела там. Сосна как с пихтой обнимается, надо же. Как родные. Почему как, да? Вот в таких местах прям хочется укрыться, там вот где-нибудь под ее ветками. Домик какой-нибудь небольшой, шалашик сделать. Сниму еще раз тайгу. Такую снежную, красивую. Потому что потом уже я побегу быстро домой. И уже снимать не буду. Вот на этом мой фильм, наверное, и закончится. Такой не слишком длинный. Но мне кажется, очень красивый получился. И неожиданный. Спонтанный, как обычно. Что очень часто у меня бывает. Спонтанный фильм. Где-то 3,5 километра
Может, около 4 осталось до места старта, до дома. Вот, откуда я могу уехать. Я уже снимать не буду. Сейчас уже темнеть скоро начнет. Уже начинает чуть-чуть смеркаться. Вот такой у меня получился походик. Все бегом-бегом, набегом, потому что некогда. Поздно пошла. И все бегом-бегом-бегом. Обычно не люблю я бегом-бегом, но так вот получилось. Всем до встречи на моих платформах. Обязательно подпишитесь, поставьте лайк. Кстати, насчет лайка, пока вспомнила. Лайк до просмотра не засчитывается алгоритмами Ютуба. Такие дела, поэтому нежелательно ставить лайк, а потом смотреть. Надо хотя бы минуты 2-3 просмотреть, а потом уже лайк ставить. Так алгоритмы работают, к сожалению. Все, ставьте лайки, пишите комментарии. Очень люблю их читать и по возможности всем стараюсь ответить. Все, всем пока-пока.